Вышли на 43-й объект в 2019 году. Здесь будет отделка. Вот этот камин нужно отделать. Спрашивал, что копченое, говорят, обои жгли флизелиновой, поэтому закоптилось. Заштукатурили камин. Подсохнет, завтра будем камни нарезать. Когда раствор подсох, я прорезал камни и сейчас накидываю еще вокруг портала, чтобы выделить вот эти камни. Эти будут размером побольше и будут немножко выступать, по объему не будут. Расчертил камни на камине. Сейчас начну красить. Все, камин покрасил. Осталось только положить плитку на пол. Уже вечер. Отделку закончил. 43-й объект готов в 2019 году. Вот так получилось. На полу плитка под кирпичик, а здесь под камень.